И всем привет, с вами Саша, и сегодня я раскачал новые моды, которые их для животных, которые мы сегодня будем тестировать. Да, место здесь, конечно, не очень. То я увижу уже птицу, а вот и место, в котором мы будем тестировать всех животных. Вот на этом каменном берегу. Так. Так, и первая волна мобов, погнали. Белка. Это какой-то чувак, чего он торгует. Океаник коллектор. Это маленькая белка была. Вот, да, вот. Белки. Сайга. Ну, что тут говорить? Зебра. Красная панда. Ну, в принципе, можно переходить дальше. Это касатка. Ну, мы не будем... Я думаю, что лучше потом тестировать выживание, но мне кажется, это жестко будет. Вот та же птичка, акула, да, и медуза. Они только одного цвета, что ли? Блин, ну жалко, конечно, что они только одного цвета. И мне кажется, здесь слишком много бомбов, поэтому здесь будет две части. Да, и надо будет... И... Так, следующие мобы. Это... Туртл, черепаха, значит. Какая-то... О, нормально. Скорпион. Я выживала с этими двумя модами, и у меня получилось... У меня там другие только скорпионы были другого цвета в шахте. Гила монстр, что-то это. Грибы. Живые только. Ежик. Здесь, конечно, да. Файферы. Что-то такое вообще. Светлячки. Манки. Мартышка. Дико. Кого здесь поубивали вообще? Акулу, видимо. Давай, касатка, спрыгивай туда, давай. Или она говорит мне, что не хочет туда спрыгать. Обезьянки. Голем. И... Вот всегда хочется сделать вот так. Надо киллить два мода внедрить, чтобы он свои миры туда, где уже будет ПВП, вот туда бы этот мод подключил. Так, я его не запомнил. Вот да, значит. Так, это было. Вот, отсюда. Начнем. Итак, следующая партия мобов. А здесь их поубивали? Хотя нет. Со птицей еще одни. Скорпионы. Классно было бы, если бы... Я потом Киру в этот мир запущу, когда он приедет. И это будет видео лаская. Конечно, и колбасы. У нас пару енотов. Скелет. Зачарованный броня включен. Скелет в железке. Кит. И, видимо, его надо спавнить здесь. А мы уходим отсюда.
Это вот такая генерация у меня была, когда я первый раз скачал версию 1.20. Нет, 1.21 обновил. Еще одни скелеты. Давайте, сражайтесь, чуваки. Конечно, железные эти будут сильнее. Бабочек здесь точно можно запалить. И як. Нормальные такие чуваки. И кемберы. Какой-то у них звук такой странный. А это что ли тополапкеры? Против самых опасных мобов потом я во второй части буду сражаться. Это золотые скелеты вообще здесь. Жесть какая. У них вся зачаренные вещи вообще большой. Заспавнил 2 скелетов. 3, 4. Уже 3 скелета. На 3, 1 зачаренный до 6 скелетов. Или на сколько скелетов 1 зачаренный. На 9 скелетов 1 зачаренный уже броне. Кабан! Это бородавочник же! У Кира же есть бот на негров. Я думаю, кто-то уже понял это отсюда. Вот петухов точно надо заспавнить. И бегемота здесь. Оул, это вроде сова. Почему ты такой странный яйцо только? Переборидовый хлам какой-то. Хлам. Книга какая-то летающая. Лев. Вау. Как будто ты попал в Хогвартс. Да. 2 самки, 1 самец. Лев последний был. Так, сейчас... Мне кажется, это последняя сейчас партия будет. Да, и потом вторая часть будет. До второй части еще будет PvP. Вот, это пещерный скорпион, даже Кейв Скорпион написано. Леший. Сурбиты. Так. Сейчас. Дальше. И... Пчеловод. Какие-то чуваки, которые... Какие-то заклинатели. Че пчеловод торгует? Вот пчеловод. Торговля. Блин, он куда-то все время убегает. Не хочет, чтобы я с ним торговал. Ну ладно, он торгует. Наметом. Какие-то чуваки. Какие-то незерские огоньки. И снежные кубы. Да. Вот это мобы, конечно. Я офигел полностью. Моды, если что, потом. Если много лайков здесь будет, то я скину мод в Телеграм. А если супер много, больше 10 лайков будет, то я в сообществе Ютуба, я в описании добавлю будет. Ну, с вами был Фифа, спасибо за просмотр, всем пока. Вторая часть на 2 лайка.